Несколько лет назад в водах Средиземного моря развернулась необычная драма, ставшая настоящим сенсацией как для исследователей, так и для яхтсменов. Касатки, морские гиганты, которые давно стали символом глубин океанов, начали систематически нападать на яхты и парусные лодки, что привело к множеству аварий и даже сообщениям о потопленных судах. Это необычное поведение, нарушающее привычные представления о взаимодействии между человеком и морской фауной, стало поводом для множества вопросов, исследований и активно обсуждается в научном и яхтенном сообществах. Помимо прямой опасности, эта ситуация открыла новые горизонты для исследования механизмов, лежащих в основе агрессии, и взаимодействия таких знаменательных существ, как касатки, с миром, созданным людьми. Человечество всегда восхищалось этими величественными созданиями, и теперь, столкнувшись с неожиданным поворотом событий, ставится вопрос, насколько хорошо мы понимаем этих существ и их место в экосистеме. Многочисленные сообщения владельцев яхт в разные годы свидетельствуют о сотнях столкновений с касатками в акваториях Средиземноморья. Это приводит к настороженности как среди местных жителей, так и у туристов, посещающих этот регион, так как в привычном мирном отдыхе на воде возникают новые риски. Последние 3 года, 2020-2023, стали пиком активности, когда эти величественные создания начали систематически преследовать плавсредства. Вместо отстраненности от человеческой деятельности касатки стали активно взаимодействовать с судами, что вызвало большие опасения среди яхтсменов и рыболовов. Несмотря на свои размеры и мощь, эти морские млекопитающие ранее не проявляли такой агрессии по отношению к человеческим сооружениям. Например, инцидент, произошедший 4 мая 2023 года у побережья испанского городка Барбате, стал одним из самых поразительных. Группа касаток атаковала яхту с силой, в результате чего судно затонуло прямо у входа в бухту, что шокировало местных жителей и привело к обсуждению новых правил безопасности на воде. Шкипер описывал атаку как настоящую осаду. 2 молодые касатки разрушали рулевое управление с кормы, пока взрослая особь таранила борт. Страх и паника охватили экипаж, но, к счастью, береговая охрана успела прийти на помощь, и никто из членов команды не пострадал, что, к счастью, уберегло их от возможной угрозы. Этот инцидент стал лишь одним из множества вызовов, с которыми столкнулась морская среда, а также еще одним механизмом, способствующим выявлению естественных закономерностей в природе. Эти атаки, как выяснили эксперты, имеют одно общее – большинство из них развиваются по схожему сценарию. Хищники подбираются к судну с кормы, нанося удары по рулевому управлению, и когда лодка теряет ход и останавливается, касатки теряют к ней интерес и уплывают прочь. Такой характер поведения вызывает множество вопросов с точки зрения зоологии и психологии животных. Почему именно касатки, кажущиеся столь разумными и игривыми созданиями, начинают вести себя агрессивно по отношению к человеческим построениям на воде? Ответы на эти вопросы могут лежать не только в биологических аспектах, но и в экосистемах, и в самом поведении человека. Данная ситуация поставила ученых перед необходимостью провести глубокий анализ этих действий, расширяя свои горизонты, чтобы понять, является ли это новым этапом в их проявлении, или же они просто реагируют на неопределенные факторы в окружающей среде. Именно это стало стимулом для нового витка исследований морской фауны, в частности, социальных взаимодействий и механизмов адаптации, которые влияют на поведение таких сложных животных, как касатки. Изначально ученые предположили, что всплеск агрессии может быть следствием неприятного инцидента, с которым столкнулась одна касатка по имени Белая Глэдис. Несколько лет назад это животное попало в браконьерские сети и, скорее всего, получило серьезные травмы после столкновения с судном.
Этот шокирующий случай мог спровоцировать агрессивное поведение, которое затем переняли и другие особи из стаи, что говорит о наличии способности к обучению и имитации среди этих морских млекопитающих. Подобные случаи, когда морские млекопитающие подражают друг другу, действительно имеют место быть в природе и подчеркивают важность социального обучения для формирования поведения у животных. Примеров этого достаточно. В 1987 году одна самка касатки начала носить на голове мертвого лосося, придавая этому действию статус модного аксессуара, и множество других касаток переняли эту странную привычку. Учитывая, что такие модные тренды в животном мире показывают, насколько глубока социальная динамика среди этих потрясающих существ, это также затрагивает более важные вопросы о том, как они обучаются и какие факторы могут их мотивировать. Важность социальных связей в их жизни становится все более очевидной, тем более что подобные экологические явления, как волна нападений, могут актуализировать важность и понимание этих трендов. Однако есть и альтернативные версии, выдвигаемые учеными. Некоторым из них кажется, что касатки на самом деле не стремятся намеренно топить суда. Это может быть просто игра, что открывает совершенно новые горизонты для понимания поведения этих моряков, а также ставит под сомнение односторонний подход к пониманию их агрессии. Данная гипотеза основывается на наблюдении, что касатки известны своим игривым поведением, которое, возможно, могло привести к неправильному толкованию их намерений. Таким образом, некоторые действия могут осуществляться именно в контексте развлекательной активности, а не мести или агрессии. В этом свете удивительно, что игровое поведение наблюдается у ряда других видов морских млекопитающих, таких как дельфины и тюлени, и понимание его в контексте повседневной жизни касаток может пролить свет на те аспекты их жизни, которые до сих пор остаются загадкой для исследователей. Научные исследования со стороны биологов могут дополнить знания о возможных причинах необычного поведения, подчеркивая необходимость более мягкого подхода к пониманию этих необычных и сложных созданий. Некоторые исследователи предполагают, что причинами такого необычного поведения касаток является сама конструкция лодок. Рулевое управление большинства парусников и яхт в воде имеет форму, схожую с плавником, а также вызывает интересное вращение, что может служить дополнительным триггером для касаток, побуждая их исследовать и взаимодействовать с такими объектами. Это может быть причиной, по которой любопытные касатки обращают внимание на суда, стремясь изучить их более детально. Данный аспект поднимает вопросы о том, как животные воспринимают окружающую их среду и какие сигналы могут побуждать их к такому взаимодействию. Кроме того, такой взгляд на поведение касаток заставляет обдумать концепцию взаимодействия между двумя мирами – морским и человеческим. В отличие от знаменитого Моби Дика, кашалота, который нападал на корабли в целях самозащиты, касаткам в Средиземном море ничего не угрожает в привычном смысле, и это также подчеркивает, что важно учитывать различия в мотивации между видами, их адаптивными поведениями и способами реагирования на действия человека. Более того, возникает вопрос о том, насколько касатки действительно осознают последствия своих действий и способны ли они проанализировать пережитые инциденты, а не просто следовать встроенным инстинктам. В свете этой необычной активности касаток множество исследователей по всему миру начали тщательные наблюдения и исследования, чтобы изучить эту значительную проблему и ее долгосрочные последствия для морских экосистем. Понимание поведения этих млекопитающих может помочь прояснить не только данные инциденты, но и предоставить более широкий взгляд на социальное взаимодействие, зоологические взаимосвязи в океанских экосистемах. Это понимание важно не только для сохранения самих касаток,
но и для комплексного подхода к охране морских ресурсов. Исследования тем более актуальны, что происходит тревожное уменьшение популяции видов, включая касаток, из-за экологических изменений, вызванных человеческой деятельностью, такими как изменение климата, загрязнение океана и уничтожение их естественной среды обитания. Таким образом, анализ их поведения становится важной частью стратегии по защите морских млекопитающих и других обитателей океана. Некоторые специалисты предполагают, что подобное группирование агрессивного поведения касаток можно объяснить не только имитацией и подражанием, но и глубокими социальными связями, которые существуют внутри этих популяций. Касатки известны своей сложной социальной структурой, где особи живут в семьях и могут поддерживать друг друга на протяжении всей жизни. Важность этих социальных связей становится все более заметной по мере изучения поведения касаток в дикой природе, где их взаимодействия могут привести к различным формам сотрудничества или даже соперничества. Как и в любой сложной социальной группе, такие динамики могут влиять на поведение касаток. Возможно, уровень эмоциональной связи между особенно близкими особями влияет на их коллективный отклик на внешние угрозы. Это поведение также подчеркивает существование разнообразных ответных реакций на случайные события в окружающей среде, стараясь продемонстрировать, что такие вещи могут носить не только негативный, но и положительный характер. Интересно, что касатки считаются одними из самых преданных и заботливых родителей в животном мире, что придает дополнительную важность вопросу о том, как их поведение может изменяться в зависимости от окружающих факторов. Эта преданность может быть выражением их эмоционального интеллекта, который в последние годы стал предметом множества научных исследований, показывающих, что морские млекопитающие обладают высоким уровнем социальной восприимчивости. Так, они живут в семьях, в которых особи могут поддерживать друг друга на протяжении всей жизни, что доставляет удовольствие как исследователям, так и обществу в целом. Эти социальные связи могут оказывать огромное влияние на поведение касаток, вызывая как положительные, так и отрицательные реакции на разнообразные взаимодействия с окружающей средой, включая человека и его технологии. Будучи одними из самых умных животных, касатки способны адаптироваться к новым условиям и пересмотреть свои японские паттерны, поэтому они могут продолжать развиваться как вид благодаря социальным взаимодействиям, что становится основным элементом их выживания в изменяющемся мире. Таким образом, драма, развернувшаяся в Средиземном море между касатками и яхтами, ставит под вопрос множество предрассудков и предположений о взаимодействии человека и природы. Важно понимать, что поведение диких животных часто оказывается не просто случайностью, а отражает глубинные психические состояния, интересы и реакции на изменения в окружающей среде. Это поднимает важные темы о морали, ответственности и последствиях, и той связи, которую человек устанавливает с природой, где необходимо учитывать, что они также являются частью более широкой экосистемы. Понимание поведения этих невидимых в глубинах морей гигантов может в дальнейшем помочь создать новые методы защиты как для людей, так и для касаток, открывая диалог между двумя так различными формами жизни. Такие инциденты служат важным уроком для всех нас о сложности взаимоотношений между человеком и природой, необходимых мерах предостережения и осознанности в отношениях с окружающим миром. Совместный подход к этому вопросу может послужить для создания безопасных и гармоничных условий, что позволит как людям, так и морским млекопитающим жить в мире и согласии. В конечном итоге исследование поведенческих изменений в касатках и их потенциальных последствиях для морских экосистем – это актуальная и важная задача для научного сообщества, в то время как яхтсмены должны быть особенно внимательны
осознавая взаимодействие с этими удивительными существами в их стихии. Каждый такой случай служит важным уроком для всех нас о сложности взаимоотношений между человеком и природой, необходимых мерах предостережения и осознанности в отношениях с окружающим миром. Загадка касаток остается открытой и, возможно, продолжит вдохновлять будущие поколения исследователей, чтобы открыть новый уровень понимания как природы, так и самих себя в ней, с ее удивительными, порой мистическими аспектами, о которых нам еще предстоит узнать. Путешествия в мир подводных существ создают основу для активного и взаимовыгодного диалога, областей науки и предприимчивых усилий на стыке экологии и новых технологий, что в свою очередь формирует позитивное сосредоточение на будущем и улучшении жизни каждой формы, существующей на нашей планете.